Граждане, сегодня рушится тысячелетие прежде. Сегодня пересматривается миров основа. Сегодня до последней пуговицы в одежде. Жизнь переделываем снова. Доброго вечора, це програма на зустріч людям. З вами я, її ведуча Наталя Нікітіна. Власне, сьогодні у мене в гостях член національної ради з питань створення та забезпечення функціонування ОСББ. Людмила Шанс. Вітаю вас, пані Людмила. Крім того, Добре. пані Людмила очолює громадську організацію об'єднання житлово-будівельних кооперативів співвласників багатоквартирних будинків Вікторії, який вже 17-й рік пішов. Ну, власне, говоримо сьогодні про те, що стосується кожного стану обслуговування запорізьких чи є Тива основанню створення ОСББ і нове власне в оподаткуванні власних квадратних метрів. В цілому про складні механізми здавалося б простого життя. Пані Людмило роками говорять про те, що а, якщо ти прагнеш бути а, жити в будинку належного стану, будь його власником. Кілька років поспіль, кілька урядів, кілька президентів, начебто займалися реформуванням ЖКХ, постійно лунали заклики, об'єднуйтесь, створюйте ОСББ. На сьогодні, ось ці останні зміни, які має сьогодні країна. Якщо говорити про майбутні закони, про перспективи, наскільки вигідно саме сьогодні, в сьогоднішніх реалях власникам багато власникам квартир об'єднуватись в ОСББ? Добрий вечір. Закон об СББ уже более 10 лет. И все это время э, людям говорят, собственность обязывает, так прописывает наша Конституция. Собственников де юры в наших домах имени коммунальной собственности от 90 до 100 процентов. И фактически дома это уже является собственностью со этого дома. Организовывать СББ сейчас или раньше – это надо было начинать делать 10 лет назад, и сейчас бы дома не были в таком состоянии, как они есть. Другое дело, что годами не только город Запорожье этим грешил, а во многих регионах Украины умалчивалась роль собственника по управлению имуществом, по сохранности этого имущества. Говорили, что есть такой ЖЭК, у нас это были прежо, сейчас у нас коммунальное предприятие, основание, от которого вот все блага. И на сегодняшний день все поняли, что блага от основания нету, а что делать, ждут дядю. И до тех пор, пока собственник сам не поймет, что дом это его, и власть не повернется лицом к сособственникам, и как первый собственник не разработает... Прозрачний механізм первого капітального ремонту дома, ми довго этом. Якщо говорити, от все ж таки про а, вигоду вигода чи безвихідь, що отримують власники, які стають вже повноцінними власниками, об'єднуючись, так і якщо це людина мешкає в будинку комунальної власності, от різниця між цим принципово можна сьогодні пояснити, які механізми, що людина отримує, натомість як власник і що. Чего если живет в будинку коммунального власти? Понимаете, всегда наши люди э, хотят почувствовать или прощупать это, либо увидеть пример. Мы всегда их посылаем в дома эффективных собственников, которых в городе очень много, свыше 300. Это жилищно-строительные кооперативы. Либо же, ну чего греха дает собственники у нас и частный сектор это же собственность человека, и можно сравнить, как он эту собственность обслуживает или управляет ею, в каком она состоянии. И что мы получили де юры, имея собственника в домах имени коммунальной собственности во многих. Поэтому говорить, плохо ли это или хорошо, когда твой дом трещит, а ты ждешь, чтобы кто-то это сделал. Понятное дело, что сейчас э, то, что предложил наш город в лице депутатов представника будинку, угу. законодательно нигде я не нашла, что это правильно. Э, очень э, полюбили этого представника будинку, и который будет якобы представлять дом и все выполнять. Э, не будет этого. Люди должны сами организоваться. Люди должны сами понимать, что они хотят в этом доме. Либо они хотят, извините за бытовой жаргон, кормить вертикаль, которая есть в основании. Либо они сами должны, то, чего у нас еще нету, нанять управляющую компанию правителя, либо самостоятельно на условиях самофинансирования заниматься своим домом. Насколько легко сегодня створить вот эту юридичну, законодавчу, открыть те державные механизмы, чи это можно делать, инициативу? Да, я отвечу. Вы знаете, очень долго мы на уровне совета э, уговаривали и доказывали Минюсту, что надо открывать реестры для ОСББ в плане того, кто собственник, для того, чтобы можно было собирать <coughs>, легитимные собрания. Вроде бы уже шаг навстречу этого сделан, и пока этот механизм через нотариусов будет, там совсем незначительная плата. Второй нюанс, который как бы облегчает создание ОСББ, <coughs> это созданный при департаменте отдел по работе с ОСББ. Молодая команда, Ані э, ну, рекомендації по созданию, они виїжджають на собрания, они рассказывают людям. Ні люгка робота перепрошую. Якщо ви говорите, от од... ми постійно це чуємо, це не нове, що це краще для самих людей. Чому в такому випадку настільки в цьому зацікавлена і центральна, і місцева влада це позбутися тягара чи... знаєте, э, довести до такого состояния жильє? И денег нету, надо же открыто говорить, что денег нету. И годами то, что мы называем капитальный ремонт, он планировался в бюджете города и раздавался, конечно, медицина, образование, вот на такие бюджетные программы, а жилищно-коммунальное хозяйство оставалось как пачерица. И поэтому что оставалось, то ему давали. Как выполнялись эти работы, мы с вами видим. И э, отпустить на сегодняшний день мы же, у нас же парадокс: имея де юры от 90 до 100% собственников в доме основание считает дом, э, вернее, основание, город считает дом коммунальной собственностью. Для чего это делается? Для того, чтобы под дома коммунальной собственности Согласно бюджетного кодекса формировались деньги. Дальше mm -hmm. расшифровывать это не надо. Почему люди боятся? Всегда же тяжело брать ответственность на себя. Даже за свое. Когда э, планируешь в своем доме или в своей квартире делать капитальный ремонт. Ты же сегодня не спланировал, а завтра начинаешь делать. Это же э, длительный процесс. Вот точно так же, по аналогии и здесь, до тех пор, понимаете, говорить о том, что власть, громада, властники не работают в увязке, это неправильно. Власть должна способствовать, а громада должна видеть результат этого способствования. Власне, ви як представник громадської організації, яка вже більше 17 років займається допомогою ефективному власнику, в особі тих же ОСББ і ЖБК. От наскільки ви помітили ось це? Ми говоримо, що вже є певна кількість таких власників ефективних. Ви помітили позитивні зміни для самих ось цих власників ОСББ? Ті обіцяні, які нам руками говорили, ну, ну, порівнювали? якщо ми уйдемо в історію, то у нас в городі. Сначала эффективными собственниками это были жилищно-строительные кооперативы, которые с нуля строили дом от основания, извините за... Это не аналогия с коммунальным предприятием. Вот, до зеленых насаждений, детских площадок, хозяйственных площадок. Угу. И люди сами планировали свой, свое хозяйство, ведение в своем конкретном доме они планировали, когда они будут делать текущий ремонт чего-то, когда они будут делать капитальный ремонт чего-то, когда они будут делать замену того же лифта. Когда около 10 лет, более 10 лет назад стали говорить об объединениях совладельцев многоквартирных домов, до этого говорили до минимумы по аналогии с Западом. И начали людям рассказывать, что это неплохо, потому что вы же получили фактически бесплатно, только за услуги заплатили квартиры. Поэтому это ваши, мы вам поможем в бюджете, запланируем деньги, и вы будете сами хозяева этого дома. На сегодняшний день в городе 95 ОСББ и работа по созданию объединений совладельцев продолжается. И есть те, которые хотят создать, и их не страшит, то они даже больше понимают, что если... Но до определенной даты это решение не будет принято, я, я имею в виду решение о повышении тарифа на содержание дома mm -hmm. придомовой территории, то после определенной даты мо, может такое решение появиться, и проект решения все могут увидеть на сайте мэрии, и там практически в два раза и более повышение тарифа на содержание дома при домовой территории. Поэтому здесь уже кричать и доказывать, ну, проанализирует обоснованность повышения. И не более. А вот с, с, содержание дома ОСББ и ЖСК там проходит с утверждением на общих собраниях. Угу. Две трети голосов утверждает надо ли, Ті роботи ділять ли повишать і так далі. Ну, власне, 12 січня Верховна Рада в першому читанні проголосувала за закон про особливості здійснення правовласності в багатоквартирному будинку. Деякі депутати, ініціатори назвали, що це є альтернатива створенню ОСББ. Наскільки я знаю, ви маєте не безпосереднє відношення до цього закону. Можете роз'яснити, от що планується перше читання. Якщо закон буде ухвалено, суттєві відмінності, в чому плюси мінуси цього? Этот закон готовился э, в рамках Национальной Рады. Он третий, если считать. Почему третий? Потому что был один закон, который Януковичем, непонятно, то вето или не вето, mm -hmm. без обоснований. Потом должен был быть еще один законопроект с другим номером. И этот законопроект, он в каденцию вот, э, до президентских выборов был тоже в Верховной Раде, но почему-то его не вынесли на обсуждения и так далее. Мы благодарим вот эту Верховную Раду, которая есть, которая в первом чтении все-таки этот закон проголосовала, и мы очень рады, что даст этот законопроект. Вот с принятием законопроекта об особенностях осуществления права собственности в многоквартирном доме у нас такого закона нету, вообще не было до этого решаться проблемы с реализацией права собственности, а также с определением управления общим имуществом uh -huh. в доме. Конкретно там вот четыре основных таких положения, которые там будут: это определение двух форм управления домом, либо сами ОСББ будут управлять своим домом, либо будут нанимать управителя. Это выбор такого раньше не было. Кроме того, регламентируется э, процесс принятия общих решений э, либо с созданием ОСББ, либо без создания ОСББ. Раньше такого не было. И урегулируются вопросы управления многоквартирным домом. И э, э, четко определяются права обязанности и ответственность сособственников. Кроме того, вот в этом законе впервые, и <свят> мы надеемся, что хватит здравого смысла у наших депутатов, все-таки эту норму не убрать, а именно включение права на земельный участок uh -huh. и при, и придомовую территорию конкретного дома в перечень общего имущества. Вот это основные четыре... Но в целом вы позитивно да. да. На практике это Во полегшее Во-первых, сейчас идет обсуждение вот то, что мы... Есть в первом чтении, его приняли mm -hmm. за основу, каждый может э, к этому э, обсуждению э, долучиться и внести вот свои предложения, как он это видит. Открытая платформа, есть просьбы ВНФО. Я, насколько знаю, в Фейсбуке это есть. Они могут писать. И эти, э, есть депутат, который э, просит, пожалуйста, присылайте. Алена Бабак, у нее есть страничка на Фейсбуке через просьбы В и они будут все рассмотрены с точки зрения законодательной, потому что у нас обладает, когда представитель ОСББ предлагает, то это больше является эмоциональным желанием, не подкрепленным документально или нормативным документом. І далі хотіла продовжити. чим ми починали декілька ефірів, було присвячено в інших програмах цій темі, саме про нове оподаткування. На той момент було досить складно про що про щось говорити, бо не було конкретного його розуміння, не було конкретики, не було відповідей. На сьогодні що можна говорити про всі зміни в податковому кодексі, бюджетному кодексі, що мають власники власних квадратних метрів завдяки ось таким депутатським ініціативам. Сьогодні можна схарактеризувати, чого чекати. Ну, на сегодняшний день э, вот, э, наша организация буквально э, неделю назад провела для членов своей организации совместно с областным э, управлением Государственной фискальной службы семинар по новому налогообложению, которое коснулось ОСББ и ЖСК. И одним из вопросов э, были вопросы налогообложения недвижимого имущества, налогообложения земельных участков, и был представитель городских властей, секретарь городского совета, и он сказал, что депутатами готовится решение, есть проект решения, угу. и действующим законодательством депутаты имеют право органы местного самоуправления норму льготируемую норму пересматривать и увеличивать. Он у нас она действительно увеличена. Квартиры э, будут э, налогооблокаться со 120 квадратных метров, дома с 250 квадратных метров. Кроме того, э, госу, э, государственной фискальной службой у них на сайте они сделали брошюрку в вопросах и ответах именно по недвижимому имуществу. Mm -hmm. И каждый может увидеть и прочитать, потому что есть разные нюансы в этом вопросе. Я не хочу останавливаться, потому что это очень много. Что касается вопросов налогообложения земельных участков, то есть еще время в этом вот за значит, в этом году будут отчитываться по нормам 2014 года. Свои предложения мы на мэра дали, было обращение к нему принято на вот семинаре, о котором я говорю, и хочется верить, что эти вопросы будут депутатами восприняты правильно и проголосуют в пользу ОСББ и ЖСК. Есть еще такая э, э, имущество такое, как гаражи, садовые домики и прочее, тоже о, наш орган местного самоуправления тоже эту норму рассмотрел, и я думаю, она тоже будет льготироваться. Гальти, она не будет облагаться налогом. Другое дело, что если не дай бог наш законодатель завтра придумает, что садовые и дачные домики отнесены к жилому фонду, ну вот мы к этому как бы придем. А в цілому, ті зміни, які на сьогодні вже маємо ознайомились, на ваш погляд, наскільки вони будуть такими, що ну, дозволять ефективному власнику почуватися комфортно, скажімо так, обережно. Поміж, завжди змінення реформи вони непонятні. Їх треба виписувати так, щоб вони були теми, ради кого вони діляться, і щоб читаючи нормативний документ. не так, как у нас делается с карандашом, мы читаем, как его обойти, а чтобы его на практике применить без э, вреда жизнедеятельности не только ОСББ ЖСК, а малому и среднему бизнесу, большому бизнесу, потому что из, то, что принято было в налогообложении прибыли, НДС, она что же на, влияет на конкретного потребителя. И хочется, чтобы все это было прозрачно. И вот то, что мы сейчас имеем после 26 декабря, Угу. Идут разъяснения, и я думаю, что будет череда изменений. И разъяснения налоговые, слава богу, они носят информационный характер, есть разъяснения по этому поводу Минюста. Да, будет тяжело в свете того, что мы живем с вами в очень нелегкое время, и у нас война. И если эти шаги э, в такое тяжелое время помогут нам поднять наше хозяйство... Народная. То может быть это и оправдано. Яким от підсумовуючи цю частину нашої зустрічі, нашої розмови, яким має бути реформування житлово-комунального господарства, яким має бути державна позиція щодо ОСББ і будинків комунальної власності, так аби це ми вкотре там через рік друге не сказали, що знову ця реформа була оголошена, але не відбулася або ж відбулася, но призвела не до того результату, до якого хотілося? От, ваше бачення так би мовити, зсередини не звідти зверху. С центру на Вы носили. знаете, мы сегодня опустили в разговоре с вами вопросы проблемы и пути решения проблем эффективного собственника в городе Запорожье. Вот это будет та реформа, о которой мы говорим. На сегодняшний день создать ОСББ тяжело, потому что э, не способствует этому власть. На сегодняшний день властью не решены вопросы взаимодействия с монополистами, коммунальщиками. На сегодняшний день власть не сделала ничего к прозрачному оформлению земельных участков с минимизацией затрат. На сегодняшний день власть не решила вопрос с взаимодействия и мирного сосуществования собственников нежилых помещений, которые находятся в многоквартирных домах. И на сегодня власть не сделала ничего, чтобы помочь эффективному собственнику взыскать задолженность с неплательщика. Что надо делать власти, независимо местный уровень, областной уровень или уровень Украины, все то, что прописывает власть, должен понимать потребитель, ради кого эта реформа делается. Реформы должны делаться прозрачной. Я сейчас говорю, как бы загале, да, общими mm -hmm. фразами, но когда э, пишется, что вот на сегодня у нас есть норма закона, что могут выделить, слово могут, с нашего обихода словарного мы должны просто убрать. И должно быть у нас единое окно, куда придет собственник или жилец дома и сможет взять любую справку, любой документ и за это он знает конкретную цифру, сколько он должен заплатить. Пока у нас нету вот этого единого мы имеем бюрократию, когда человек ходит по кабинетам и его посылает одного другому, и она набирается очень много позитива, и выходя с властных кабинетов, он думает не о том, как улучшить свое жилье, а он думает о том, как бы убрать эту власть и взять ее в свои руки. Ваш прогноз на цей непростой, вы уже сами на этом на наголосили, непростой для Украины рик, а на напиввоенный, дай бог, меняется, але все же сегодня живем в таких условиях. При этом проблемы такие рутинные, буденние, они остаются. Ваш прогноз цьогорічний на... ЖК, Знаете, мне всегда помогает в этом случае девиз нашей организации, где согласие, там победа. Независимо от того, к каким конфессиям мы относимся. независимости от того, на каком языке мы разговариваем вне зависимости от того, кто кого выбирал, президент у нас один, страна у нас одна. И мы все вместе должны сплотиться и верить в то, что на нашей земле будет мир, и он действительно будет. Якщо все ж таки от ми ще один момент упустили стосовно того, хто обслуговуватиме ті будинки, люди, яких становляться тими ефективними власними, я, немножко об, этом я немножко об этом сказала, що на сьогодні в Запорожжі вибора нету. Хто буде обслуговувати. Це нас... теж завдання влади розширити, да. але ж вона... вона не зацікавлена в цьому. 에, ну, От ми говоримо, ОСББ, когда приходит, как? Научитесь сначала год сами попробовать обслужить свой дом. И параллельно с этим должен развиваться рынок управляющих компаний. Не э, рынок тех, кто придет и будет... Но ну, управляющая компания, она создается для получения прибыли. Но не махровая управляющая компания, а та, которая с этими ОСББ будет проживать их... Э, вот эту проблему, помогать им решать и показывать, что они будут их обслуживать в, под тарифом, угу. который им будут приемлемы. А что до самых тарифов? Якось можете вплывать? На, на сегодня у ОСББ и ЖСК нету тарифа. Это взносы на содержание дома. Для домов и некоммунальной собственности это действительно тариф. Влиять на тариф, ну вот сейчас я вот и на, на этом остановилась. Есть проект решения. Угу. Пишите, требуйте, чтобы вам обосновали, почему такие, в разрезе каждого дома, там, кстати, по каждому дому он приведет, почему так, что они туда включали, какие затраты, и чем они это обосновывали. И вы получите, в течение пяти дней вы должны получить ответ. И Якщо розберетесь економічно, все нормально принаймні в теорії так має бути. Да. Дякую вам за цю зустріч. На жаль, на цьому час нашого ефіру вичерпано. Тепер хотілося б аби теорія співпала з практикою, щоб врешті утримали якийсь ефект від ну принаймні від нашої сьогоднішньої розмови. Вам Ще дуже. раз спасибі вам за цю зустріч. Нагадаю, сьогодні зі мною в цій студії була Людмила Шанс, член національної ради з питань створення та забезпечення функціонування ОСББ. Говорили, говорили ми про складні механізми простого життя. На цьому дякую. Зустрінемось за тиждень. Миру всім нам і благополуччя.